Отчего люди не летают, как птицы? Знаешь, мне иногда кажется, что я птица. Вот когда стоишь на горе, так и тянет лететь. Чё бы разбежалась, руки наверх и полетел. Мне что, попробовать теперь? Такая ли я была? Желание об чем не тужило, точно птичка на воле. Маменька во мне души не чаяла, наряжала меня, как куклу. Работать не принуждала, что хочу, бывало, то и делаю. Знаешь, как я жила в девушках? Вот я сейчас тебе расскажу. Встану я, бывало, рано. Коли утром, так схожу на ключку, моюсь, принесу с собой водицы, все-все цветы в доме полью. У меня цветов было много-много. Потом пойдем с маменькой в церковь. Все и странница. У нас полон дом был странница, богомолок. Придем из церкви. Сядем за какую-нибудь работу. Больше по бархату золота. А странницы начнут рассказывать, где они были, что видели, жития разные. Либо стихи поют. Так хорошо было. А здесь все как будто из-под неволи. Ой, до смерти я любила в церковь ходить. Точно бывало, как в рай войду. И не вижу никого, и времени не помню, не слышала, как служба кончится. Точно как все это в одну секунду было. Маменька говорила, что все, бывало, смотрят на меня, что со мной делается. Знаешь, в солнечный день из купола такой светлый столб вниз идет, и в этом столбе ходит дым, точно облака. А я вижу, будто ангел в этом столбе. И поют. А то, бывало, встану ночью, да где-нибудь в уголке и молюсь до утра. Или рано утром в сад уйду, еще солнышко выходит, упаду на колено, молюсь и плачу. И сама не знаю, о чем молюсь, чего плачу. Вот так меня и найдут. Да. А в чем молилась тогда, чего просила, не знаю, ничего мне не надо было. Всего у меня было довольно. Ой! Какие мне сны снились, Варенька? Какие сны? Или храмы золотые, или сады какие-то необыкновенные. И все невидимые голоса поют, и кипарисом пахнет. И горы, и деревья не такие, как обыкновенно, а такие вот, как на образах пишется. А то будто я летаю. Летаю по воздуху. Теперь иногда снится. Да редко. И не то. Лезет мне в голову мечта какая-то, и никуда я от нее не уйду. Думать стану, мысли никак не соберу. Молиться не отмолюсь никак. Языком лепечу слова, а на уме совсем не то. Точно мне лукавый в уши шепчет, да все про такие дела нехорошие. И то мне представляется, что у меня самой себя совестно становится. Что со мной? Перед бедой перед какой-нибудь это. Ночью одни спится у меня все. Мне речится шепот какой-то. Кто-то так ласково говорит со мной. Точно голубит меня. Точно голубь воркует. Уж не снится мне Варя прежде. Как прежде райские деревья да горы. А точно меня кто-то обнимает так горячо-горячо. И ведет меня за собой. А я иду за ним. Иду.